Вітаю, це програма Модельний ряд і з вами я, Таня Ожалевська. Зазвичай сміливі інженерні рішення та надсучасні технології першими на озброєння беруть виробники суперкарів. Однак цього разу їх носієм став представник великої автомобільної родини з синім овалом на капоті. Новий Ford фокус під прицілом експертів модельного ряду вже за декілька хвилин. Сьогодні у програмі яких сюрпризів слід очікувати українському споживачеві від третього покоління фокусів? Чи витримає новий фокус фокуси від Олега Василевського? Коментарі відомого майстра автомобільного дизайну Дмитра Новікова. Новина, запропонована компанией Ford, виявилась без перебільшення глобальною. Адже віднині наш, тобто європейський Ford Focus, буде єдиним автомобілем, який продаватимуть під цією назвою у цілому світі. Шану до нових сімейних цінностей бренду яскраво декларує інтер'єр нового автомобіля. Лакована центральна консоль із крилами дефлекторів системи вентиляції, кермо з пухлою ступицею та зручними клавішами управління другорядними системами та хвиля передньої панелі, виготовлені з дорогого на вигляд і приємного на дотик пластику. В опціоні нового фокуса безліч надсучасних електронних систем, які інформують водія про стан дорожнього руху насамперед з символами на екрані борт комп'ютера, система автоматичного утримання полоси руху та пристрій, який запобігає зіткненню на швидкості до 30 км на годину, попередження про небезпечне скорочення дистанції, система контролю сліпих зон та адаптивний круїз-контроль. Окрім атмосферних моторів TVCT потужністю 105 та 125 кінських сил, доступних лише з п'ятиступеневою механічною коробкою передач для фокуса нової генерації, пропонують двигуни EcoBoost. У них такий самісінький робочий об'єм 1,6 літра, але значно вища потужність 150 чи навіть 180 конячок. Підвищення продуктивності досягли завдяки поєднанню безпосереднього впорскування палива, змінюваних фаз газорозподілу та, звичайно, турбонадуву. Це дало змогу витиснути максимум. З кожної краплі пального зменшивши його витрати в середньому до 6,2 літра на сотню. Численні вдосконалення дволітрового дизельного двигуна TDCI також поліпшили його робочі характеристики. Впорскування з підвищеним тиском і більш ефективний паливний насос значно підвищили коефіцієнт корисної дії. Результат: два варіанти потужністю 140 та 163 кінських сили. Крутний момент у 320 чи 340 ньютонів, і знижена витрата палива. Виробник обіцяє, що на трасі фокус з оновленим дизелем та шестиступеневою механікою споживатиме майже неймовірні 4,4 літра палива. А у міському режимі його апетит зросте лише до 6,3 літра. Найменший дизель у лінійці фокуса TDCI з робочим об'ємом 1,6 літра має більш врівноважений характер до 100 км на годину авто з таким агрегатом розганятиметься майже 11 секунд, але економічність просто феноменальна. На трасі такий фокус витрачатиме 3,7 літри дизельного палива на 100 кілометрів. А у місті 5,7 літра. Що ж, подивимося, якої думки про новий Ford фокус наш експерт-дизайнер Дмитро Новіков. Джим Труновиков, выпускник итальянской школы дизайну, Багаторазовый победитель международных конкурсов Opus Design Award, Martini Art Collection и Bombardier Transportation. Сегодня говорим о дизайне Форда Фокус, который представлен уже в третьем поколении. Первое поколение появилось на свет в 1998 году. Это была революция. Форд обрел новое лицо всем концернам благодаря свежеиспеченному стилю New Age, который сильнее всего проявился в Ford K, потом перекочевал на Focus. Этот стиль отобразился даже у конкурентов со временем, и сегодня концерн Ford озабочен совсем другим стилем дизайна, и мы можем наблюдать успешную эволюцию стиля кинетический дизайн кузов фокуса сегодня обладает таким редким качеством, называется статическая динамика. Это визуальное качество э, автомобиля заключается в том, что э, он едет даже тогда, когда стоит визуально. То есть сегодня Ford Focus имеет динамичный стиль, э, эмоциональные грани и э, он имеет самобытность. В плане дизайна хочу именно ключевых моментов хочу сказать что это фары оптика которая заползает на боковины хоть и фокус попрощался со своей задней э, кормовой оптикой, которая заходила находилась на задних стойках буквально это была фишка у которой ни у кого из конкурентов не было но тем не менее мир не стоит на месте нужно как-то эволюционировать и они попрощались с этим элементом, я считаю, что машина от этого хуже не стала. Зато э, кузов приобрел скульптурность, есть мышцы над колесами. Машина стоит как, на, как зверь на лапах устойчиво. Форд Фокус это на лицо яркая европейская школа дизайна, и я рад за американцев, что теперь отныне и, и у них будет Ford продаваться именно в таком виде без изменений. Я позволю себе покритиковать переднюю часть автомобиля, хотя графика ⁇ это тот момент, который, вот микропластика и графические решения, которые применены на волнообразной линии, ступенчатые детали, это то, что делает характер дизайна фокуса. Передок решен. Э, стоит покритиковать его, потому что он решен в стиле э, серьезной, грандиозной спортивной машины. Вот прорезь э, в бампере, э, решетка охлаждения, сделана в стиле хочу быть Астон Мартином. Это, это не, мне кажется, что это неприемлемо, потому что это массовый сегмент. Поэтому я предложил бы сделать передок автомобиля чуть чище и убрать агрессивную решетку, которую стоило бы оставить только для экстремальной версии, например, ST. Он, это действительно мощный автомобиль, и он оправдывает свой внешний вид. Його попередник новий фокус отримав максимальний п'ятизірковий рейтинг Євроенкап за результатами краш-тестів. Лобовий удар автомобіль витримав без проблем. Ризик пошкодження переднього пасажира та водія виявився мінімальним. Зіткнення завдало легкої шкоди хіба що нижній частині ніг водія. Однак навіть у цьому випадку захист ніг визнали абсолютно адекватним, адже коліна та стегна манекенів взагалі не постраждали. Не менш ефективний захист екіпажу новий фокус продемонстрував і під час бокового зіткнення. Високу оцінку отримали сидіння та підголівники, які забезпечили надійний захист спини та шиї манекенів від пошкодження при ударі ззаду. Спокійно почуватися у салоні нового фокуса можуть і наймолодші пасажири у дитячих крісельцях. У цій номінації новий «Форд» також отримав максимальний бал. Зауваження комісарів Євроенкапу викликали хіба що інструкція про необхідність вимикати подушку безпеки, встановлюючи дитяче крісло на передньому сидінні. На їхню думку, цю інформацію варто перекласти на більшу кількість мов. Цікаво, що Форд став першим виробником не з преміум-сегменту, який отримав одразу дві євронкапівські нагороди за технології безпеки. Експерти відзначили два інноваційних рішення, використаних у новому фокусі: активне гальмування на низьких швидкостях та систему контроля полоси руху. З огляду на глобальні плани Форда щодо нового автомобіля виробництво фокуса розпочали одразу на чотирьох підприємствах у різних куточках світу: у Іспанії, Сполучених Штатах, Росії і у Китаї. Однак розбіжності у конструкції чи навіть у комплектації автомобілів для різних ринків будуть незначними. Для салонів українських дилерів першими потрапили седани та хеджбеки з атмосферними бензиновими турбомоторами, потужністю 105 та 125 конячок. Вартість базового 105-сильного фокуса з п'ятиступеневою механікою та кузовом хеджбек – близько 180 тисяч гривень. Седан коштує на 5 тисяч гривень більше. Однак лінійка двигунів на українському ринку буде значно ширшою, адже український імпортер автомобілів Форд, компанія Вінер Imports вивчає питання доцільності поставок фокусів з економічними дизельними двигунами та потужніми турбомоторами Екобуст. Повірять на практиці та дасть експертну оцінку усім інноваціям нового Ford Focus Олег Василевський. Олег Василевський шеф-редактор об'єднаної групи автомобільних журналів. Головний редактор Автобілд. Член журі від України. Об'єднання автомобільних журналістів АвтоБест. У 98-му году, коли з'явився перший фокус, удачних конкурентів було навалом. Всі вміли делати практичне. экономичные, удобные автомобили, комфортные. Японцы, немцы, французы. У всех получалось. Форда тоже был хороший опыт. Но нужно было сделать что-то, чтобы отличало машину. Нужно было что-то добавить, то, что приносило бы людям улыбку. Так появился фокус. Так появилась первая в классе независимая подвеска задних колес, которая тогда была нонсенсом. И сейчас еще не стала, между прочим, стандартом в этом классе. Будущие покупатели Фокуса приходили в автосалон, делали пару кругов вокруг на тестовом автомобиле и чувствовали, что они радуются, чувствовали себя счастливыми, хотя не могли объяснить почему. Вот в этом и заключался тонкий нюанс. Создать автомобиль таким, чтобы помимо практичности, прагматичности, обывательских качеств, которыми наделен автомобиль гольф-класса, он приносил удовольствие. Это было у дедушки, это было у сына второго поколения. Очень любопытно, что же осталось внукам. Вот очередной революционный скачок для Фокуса, это конечно качество материалов, все на вид обалденное, классное, пустый руль, массивные панели, мягкий пластик, впрочем все остальное не хуже Гольфа, если брать его за эталон. Едем на эксклюзивной версии Форда Фокуса, единственная пожалуй в Украине, таких Фокусов еще нет. С этим мотором он появится не скоро, а очень жаль, что нынешние владельцы фокуса не могут оценить весь кайф того, что дарит турбина. На нашем украинском рынке будет доступно два типа двигателей. Это из новых двигателей, это 1.6 TI VCT Turbo с прямым впрыском топлива и также 1.6 дизель, тоже турбированный двигатель. Более интересные, скажем так, для украинского рынка будут как и дизельные, так и бензиновые моторы, потому что новые бензиновые моторы обладают хорошей топливной экономичностью, достаточно экологически чистые двигатели и обладают хорошей мощностью. Они будут поставляться в двух версиях 150 лошадиных сил и 180 лошадиных сил с крутящим моментом 240 ньютонометров. Это очень хорошие показатели и достаточно хорошая у них топливная экономичность. На фокусе будут использоваться на новом новые коробки DST 250, так называемая коробка с двумя сухими сцеплениями, рассчитанная для моторов B и C класса автомобилей, которая позволяет опять же повысить топливную экономичность за счет конструкции самой коробки. Коробки класса DSG они ничем не отличаются по э, своим динамическим и э, остальным характеристикам от э, автоматических коробок. Это коробки шестиступенчатые, которые позволяют достичь достаточно высокой экономии топлива и хорошей динамики. Система экстренного торможения, так называемая, она будет в двух версиях. Вот как бы две функции может выполнять с предупреждением просто и с автоматической остановкой. Ford использует сейчас на своих автомобилях системы, которые переходят с D-класса, то есть более дорогих автомобилей, переходят в средний класс автомобилей. Система трогания под гору – это программа, которая работает совместно с модулем ABS. Если вы останавливаетесь на уклоне более 3 градусов и отпускаете педаль тормоза, Система тормозов удерживает автомобиль от движения вперед или назад, в зависимости от того, в каком положении находится автомобиль. Дальше, если вы нажимаете на педаль газа в течение 2,5 секунд, Система тормозов разблокирует колеса, и вы без скатывания начинаете двигаться вперед. Система подает при этом вам звуковой сигнал, и также вы ощущаете по легкому толчку на кузове автомобиля во время сброса тормозных усилий. Автомобили Ford не поставляется на украинский рынок с какими-то особенностями, с какими-то пакетами плохие дороги и как у других производителей. Потому что Ford считает, что его автомобиль должен эксплуатироваться в любых условиях и ездить на любых дорогах. Поэтому никакой специальной амалогации на Украину не нужно. как же ездит новый фокус все на месте задняя независимая подвеска неплохой руль хотя он перестал быть гидравлическим и стал электрическим все новые технологии которыми напичкан фокус которые облегчают вам жизнь на дороге и делают ее безопаснее вы получаете конечно за деньги за большие деньги но все равно значительно дешевле, чем вы получили бы это же самое на Audi, например, или на Мерседесе. Система контроля за усталостью водителя. Система, которая автоматически переключает ближний свет на дальней. Система, которая не позволяет вам съехать с занимаемой полосы. Сначала она контролирует и предупреждает. Если вы ничего не предпринимаете, она просто вернет вас обратно. В ваш ряд. Обалдеть. Практически полный автопилот. Включите круиз, включите систему контроля рядности, расслабьтесь, автомобиль будет ехать сам. Конечно, в угоду спортивности подвеска не может быть мягкой. Она не может не давать вам знать о том, что происходит под колесами. Конечно, вы почувствуете, вы услышите, но это будет не громко. И это небольшая жертва за то, что все остальное время автомобиль едет, как будто он рассчитан для гоночного трека. Есть очень классная функция, которая, я считаю, должна быть в каждом автомобиле. К сожалению, технически ее не так легко реализовать. Это функция, которая позволяет остановить полностью автомобиль, когда вы об этом даже не задумывались. Вы подъехали к перекрестку, вами машину, вы повернули голову, чтобы оценить ситуацию на дороге, и в этот момент что происходит? Правильно, вы въезжаете в багажник того, кто стоял перед вами. Вы то думали, что он поехал? Пытался стоять. Ситуация неприятная, в первую очередь для вас, потому что как ни крути, вы виновны. В наличии такой функции, которая автоматически мониторит, что что-то перед вами происходит и вы на это не реагируете, она сначала вас предупреждает, потом последний раз предупреждает и задействует экстренное торможение. Отлично! Иногда мне хочется, чтобы автомобиль что-то делал для за меня. Но не всегда. вещи, которые Ford приобретал, есть те, которые терял в процессе своего развития. Посмотрите на такую фишку, как лючок бензобака. Все, что нужно сделать вам или заправщику, то ее открыть. Больше ничего. Идеальное решение. Теперь то, что составляет половину практической ценности всех семейных хэтчбеков, это багажник. Не самый большой. Чуть больше 300 литров, это ниже среднего в классе. Здесь лидеров побить невозможно. И то благодаря тому, что здесь лежит докатка. Впрочем, хорошо, что лежит. Как же мы будем возить наши длинномеры? Все стандартно. Одно движение рукой падает спинка, либо вытаскиваем подушку, вперед, бросаем спинку. И вот здесь самое важное, что я больше всего не люблю делать, это подголовник. Очень не люблю его складывать, очень часто травмируюсь. Здесь это происходит очень легко. Он сам уходит на место. В современных представителях гольф-класса место внутри плюс-минус 1 мм. Поэтому выразительных отличий вы не найдете. Ни в длину, ни по высоте, ни по ширине. Фокуса для типичных сменных задач вам должно хватить. 13 лет назад это был выдающийся автомобиль, который сильно выделялся от конкурентов своими ездовыми качествами. Вы получали кайф, когда ехали на нем. Сейчас уже не главное ездить лучше всех. Сейчас нужно иметь баланс качеств. В этом смысле фокус очень хорошо сбалансирован. У него есть и комфорт, у него есть и качество, у него есть обалденная техника, у него есть экономичность, у него есть потрясающие моторы, и у него есть высокая цена. В этом смысле фокусу будет нелегко. Автомобиль пригодится всем. Кому-то он приглянется тем, что он хорошо едет, кому-то тем, что он хорошо экономит, кому-то тем, что он едет безопасно, реально безопасно. С ним можно выпускать своего сына, который только вчера получил водительские права смело на дорогу. Автомобиль не подведет, он его убережет от каких-то глупых, бесшибашных вещей. В современных реалиях возможность получить максимум удовольствия от автомобиля О і слажні. Сьогодні ми дізналися про технічні новинки та дизайнерські рішення, що з'явилися у новому фокусі. Почули думку авторитетних експертів щодо того, наскільки все це може бути доступним, а головне корисним нашому українському одію. Це був модельний ряд. Бережіть себе і пам'ятайте, що швидкість руху вашого автомобіля аж ніяк не має перевищувати швидкості польоту вашого ангела-охоронця. Побачимось наступного тижня.